Всем добрый вечер. Мы сегодня обратно на глубоком Турунчике рыбачим. Выбрались спустя пару недель. Погодка замечательная. Уже почти разложились все. Пораскидали. Стали вроде бы в таком неплохом месте. Посмотрим. О результатах было пару поклевок, но без рыбы такое, что-то такое. Дергало, что не знаю. Вытащили, было пусто. Так что будем видеть, что будет дальше. Заехали мы на пару суток. Так что будем мы здесь жить. Вот наш лагерь обратно. Возле Ивы мы не стали одинокой. Проехали. Что-то мне там особо не понравилось. Это самое, не захотела там встать. Мы раскинулись здесь. Тоже уже было выкошенное. Неплохо и палатку поставить. И сразу глубина большая. То есть все удобно, все красиво. Отдыхаем. Сегодня мы на плюсах. Мы сегодня пришли на моторе. Правда, я не хотел заснимать это все дело. Вот. Так что будем идти обратно. Я это дело вам все покажу. Сейчас уже лодка на берегу. Уже в отдыхающем положении. Так что как-то так, хлопцы. У нас немного спиннингов. Как всегда. 4 и 4. Позакидали разными макухами. То есть горох, кукуруза, клубника, криль. Ну и, конечно, пару корзинок. Это самое с горохом, с отводиком. Так что место вроде бы так чистое. Все неплохо. Есть, правда, кулечек вон собранный с каким-то недоноском. Ну, как будто... Да, ребята, клёва сегодня нету вечернего. Так что будем мы ждать завтрашнего утра. Посмотрим. Комары дают под хвост. Я в шоке. Были парни пару дней назад. Говорили, нормально все было. Когда похолодало. А сегодня дают немножко. Так что будем прятаться мы в палатку и ждать утра. Так что всем до утра. Доброе утро, дамы и господа. Правда, это утро уже почти 9 часов утра для меня началось. Ну, вообще в домашних условиях у меня утро начинается с 12 дня, а то и с часу дня. Что вам могу сказать? Поклевок мало. Одного карпика с ночи достали. Сидел бедненький. Не знаю, когда попался. Это так, кило 200. И второй часиков 10 вечера был. Тоже где-то кило с копеечкой. А так тишина. Вода уходит. Рыба не приходит. Обидно. Но ничего. У нас еще времени много. Так что будем ждать. Вон, клюнул на вторую удочку. Детеныш. Дитё, блядь. Ну, шарпал, да, удачно. Красиво. Оставь его туда. Пошли, родной. А? Да, оставь, я заброшу сейчас. Давай, дитё природы. Долго ему, конечно, надо будет расти. Ой, вперед. О. Вон что-то у Олега. Что-то дернуло. Что-то дернуло. Сейчас посмотрим, что за парень.
кстати, хочу сказать вам, ребята, только что была рыбинспекция. Заглядывали в садочки, проверяли количество снастей. Так что будьте обережны. Будьте обережны по поводу перелова. Хорош. Хорошенький, хорошенький. И что самое интересное, меньше показывайте в ютубе, ловите там мешками. Да не показывайте вы это самое, вот эти вот мешки. Смотри, Хочете какой сильно у него- любите, Ты покажи, поймал это самое. Это он видишь, порвал какой ему у него? губу вообще. Вот. Посмотри, Ага. как это? Не знаю. Покажите там норму, 3 карпика, это самое, как вы вытягиваете. Также, да. Также и инспекция Как всегда. говорит это самое. Понавылаживали в ютубе. 2-1. Да. И тоже еле-еле дернул, бля. Вообще я даже не понял, ты подскочив до удочки, бля. Да, це такий десь кіло 400. Ну сюда тоже. Тень там. А так стать на тень Не. и ты наоборот. Вот это мне нравится. А ну сюда иди, иди сюда. Вода. Так, у нас поклевочка очередная. Вот. Диви, красавчик. Давай, смотрим. Чуть не унес утку. Смотри, Пока мы с ней разговаривали по телефону. Потом поднимаю. Смотри. Я его не вижу. Ты мне Подожди, сейчас я ты покажи, ты приподниму. приподними. О, да, о. Давай. Ушел в садок, да. Правильно, он сам зашел в садок. Всё. Не, красавчик. Двушечка гарантированная. Да. Вот. У папы там на проводе, интересно. Алло. Олежка тянет карпа. Да. Может маленького. Черного карасика. Такое. Жить. Так, очередная поклевочка. Сейчас его отец сам возьмет. Так. Нема питань. Сейчас мы этого карпушу извлечем. Вай. Вот это карпуша. Дернул, конечно, как взрослый. Засранец. Чисто засранец. На карпуша. И на самом интересном месте у меня села камера. Но карпушу мы крутого выпустили. Пускай растет. Мы таких ребят не подбили. У нас новая рыба появилась. Шатун называется. Сидишь, наблюдаешь. Он 2 раза так шатанет удочку, это самое, и тишина. Опять сидишь, наблюдаешь. Он опять 2 раза шатанет удочку, и тишина. И вот такая рыбалка, ребята, целый день. То 2 карпика вытащили, и все. Карасей может где-то с десяток на 2. И все. Иногда бывает по часа 2-3 не шатает. Шатуны пропадают. Так что у нас еще есть завтра, утро до обеда. А в обед уже будем мы сруливать домой. Так что, ребятки, всем до завтрашнего утра. Всем доброе утро. Сегодня я встал раньше, думаю, последний день на реке, думаю, попробовать порыбачить. Что будет клевать, но пока есть ничего. На часах 7 утра и пока тишина. Ждем. Так, у нас поклевочка утренняя. Первая утренняя поклевочка.
Найди сюди далі, само. Да. Так. Поехали. Я коли його бачу, я теряюсь. Ну. Я його ще не бачив. Ну вот, когда побачишь. Он через эту леску, по-моему, побел. Та ну нахуй. Да. Да. Переступай. О, тут мне даже удобней. Намного. Давай, давай. Давай, давай. О! Да куда же он денется, друг? О! На починчик. И тоже красавчик. Красавчик. Тихо, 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 тихо. Остынь. Красавчик. А что взял? Горох, кукуруза. Кукуруза и горох. О, смотри, и отцепился, Олег. О, такой веселенький, тоже до двушечки. Так что будем жить. Так, вот и вторая поклевочка. Дождались мы. Сейчас идет, идет красавчик. Тихо, тихонечко. Так, что переплыв через леску. Давай. Все. Да, переходи. Сейчас я его подниму. Тихонько, тихонько, покажись, покажись. Клинит. Уже удочка тоже 2,40, потому и кажется, как будто. Ну выглянь, бля. Вот он. Я его придержу. Смотри, смотри, в берег идет. О! Все, давай. Есть. Есть парнишка. На кукурузку. Паш, знаешь, я тобі поставлю того в себе. Він здохне. Жалко. Хорошо, сейчас поставлю. Цих не зузнаємо. Всех? Ну, в принципі. Ну, Олежка. О, и у меня бьет, бля. Давай, оставь, я возьму. Давай. Давай, у меня тоже ждет. Смотри, 2 удочки подряд. Ох, ох, ох. Онлайн поклевочка, смотрите, что делает. Вообще, просто убивает удочку. Только я не знаю, наверное, я уже... А не, есть, красавчик. Есть. Пришлось мне бросить товарища, побежать к своей удочке. Смотри, поволок куда. Смотри, куда поволок. В камыши. И через ту удочку. Ёханый бабай. Не знаю, мой он переплыл через вторую удочку. И все. И ушел. Потянул в камыш и ушел. Сейчас посмотрим. Да. У меня сход под берегом. Сейчас глянем, что Олежка вытащил. А, студентика. Студентика. Да, давай его. Пускай плывет. Папу маму зовет. Опа-па. Все, нырнул. Ну и так бывает. Так, ребята. Что-то есть обратно. Невзрачненько так клюнул. Будем его сам извлекать. Сейчас я расправлю подсак. Стоять, дорогой. Стоять. Вот он любит к берегу это самое заводить. Тихо.
Стоять, дорогой, стоять. О, вот он. Вот он. Вот он, карпик. Тот, что у меня сошел. Он ко мне вернулся. Все, не буянь, не буянь. Малыш хорошо взял за нижнюю губу. О. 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 На горох и на макуху горох тоже. Все, ребятки, у нас идет плановая сборка. Мы уже отрыбачили. Так что потихоньку нарезать. Свеженькие рыбаки приезжают, старенькие рыбаки уезжают. Вот, ребята, хочу показать наш улов. 6 карпиков и ведеречко такое маленькое, меньше половинки карася. Вот это вот мы поймали. Норму есть, по 3 карпика и карася пополам. В самый раз. Все, ребята, мы уходим. Наш моторчик. И мы погнали. Все, ребята, мы идем домой. Все, ребятки, мы уезжаем. Спасибо нашему дедушке Днестру. Пока свободные есть места, ездим, ловим. Что дальше будет, не знаю. Так что всем хорошего просмотра. Кому нравится, пальцы вверх, кому не нравится, вниз. Кто-то хочет что-то сказать, пожалуйста, пишите в комментариях. Вот. Особо не набиваюсь. Так что всем удачи. До следующего раза. Я говорю вам, здравствуйте. Что уныли? Я ведь не на паперте. Такой от кислой рожи пром, окончен срок, звенит звонок. Здравствуйте, я говорю вам, здравствуйте. Какой от кислой рожи